Давай создадим с тобой вместе Google аналитику для сайта, выполняя все действия, которые необходимы для этого действия. Короткий обзор, что мы делаем. Мы создали сайт FactFitness через агента внутри PageRM. В том числе мы установили браузерное расширение в Google Chrome, и сейчас при помощи него мы попытаемся установить Google метрику. Скопируем эту команду и вставляем сюда в агента браузерного Хайку, он быстрее всего, и даем доменное имя, к чему мы создаем непосредственно limitation cannot create a Google account for you. Create account is a prohibited action for security and privacy reason. Сам аккаунт у меня уже создан. Мне необходимо просто, чтобы ты натыкал там создание кода для вставления в сайт. То есть нового кода Google аналитики конкретно для моего сайта. Аккаунт уже сам создан, переходи, пользуйся. Там я везде авторизован и залогинен. У тебя есть все доступы, так что делай. Отвечай мне, пожалуйста, на русском языке. Вот, то есть он говорит нам, что у него есть ограничения, что он не может создавать никакие аккаунты. Ну, бывает. Никто не без изъянов. Делает скриншот, определяет, где он находится, и открывает вот Analytics. Отлично, я вижу Google. Что-то спрашивает. Get. Он зашел не в тот сайт. Проверь, в какой сайт ты сейчас зашел и в какую метрику ты зашел. Я тебе дал точный адрес, для которого нужно создать вот эту вот Google аккаунт метку. Ты находишься сейчас в другом сайте, просто при залогинивании автоматически тебя туда перебросило. Создай мне именно для моего сайта новую метку и дай мне ее. Так, пока что мы ему закидываем это задание и идем в наш терминал с PageRM. Что мы здесь будем делать? Так, здесь нам, я думаю, надо будет... Сейчас я создаю Google метку для Google аналитики, и я хочу, чтобы ты мне предложил, куда мне ее лучше интегрировать в сайт. Какие твои предложения? Ну, его правильный ответ будет это интегрировать в footer и использовать Elemently. Вот, ну, сейчас посмотрим, насколько он даст правильный ответ. Так. Base NGK в head сразу после мета charter. Почему он так? Это единственный layout, который использует все страницы сайта, sites, counties, neighborhood, legal и другие. Тег грузится на каждой странице автоматически без дублирования кода. Head рекомендуемое место для Google. Так, до head конкретное место в файле после мета. Я бы хотел его в footer. Сейчас пообщаемся с ним по этому поводу. Ну, глянем на нашего браузерного агента, что он там. Он еще что-нибудь делает у нас тут. Он что-то делает? Да, вот, вроде бы делает. Хорошо. Пусть делает. Пусть занимается.
Я слышал такую вещь, что сам Google Аналитика, находящийся в хедере, он хорош для Google, для аналитики, но он плох для загрузки сайта, потому что он влияет на скорость загрузки первых элементов. Поэтому чаще всего те, кто хорошо SEO-шит сайты, они стараются размещать этот код в футер. Что ты об этом скажешь, как тебе эта идея? Вот, ну, в хедер это, ну, ничего себе, но ничего хорошего. Я бы все-таки это ставил в футер, наверное. Так, пока он тут думает, посмотрим, что у нас браузерный агент. Ой, не знаю, как-то. Мне нужно быть честным с вами. Я не пытался найти свойства не создано. Ну, конечно, еще не создано. Создай. Так, это частично устаревший совет, но в нем есть доля правды. Разберу честно, почему совет футер устарел. Современный тег Google Analytics использует атрибут асинхронный. У меня данные устарели. Вон какие у нас ишки умные. Асинхронно означает, скрипт загружается параллельно, не блокируя рендеринг страниц. А от этого не страдает. Именно поэтому Google рекомендует Head и собственный инструмент Lighthouse не шифрует за async скрипт в хедере. Ага. Почему доля правды все же есть? Все, даже с асинхронным браузер выполняет DNS lookup, TCP в соединение к Google Tag Manager.com. Это небольшая, но реальная нагрузка на сетевой стэк. На медленных мобильных соединениях это теоретически заметно, что актуально для вашего сайта. В Base NGK у вас уже есть паттерн. App.js стоит перед body. Google Аналитика можно поставить туда же, потери данных не будет, Async в футере работает корректно. Мой вывод: для вашего случая разница минимальная, но если хотите придерживаться лучших практик Core Web Vitals, ставите перед body, как App.js. Это чуть чище с точки зрения производительности и не теряет ни одного события. Давай в хедер. Давай в хедер. Что нужно от меня? Ну, я предполагаю, что от меня нужно будет вот этот вот код. Так, он еще тут копается, пытается разобраться. Надеюсь, он не нажмет дальше. Надеюсь, он выберет доллар и США. Так, back. Проверим, что он выбрал. Он ничего не выбрал. Если бы мы не следили, то здесь бы был провал. Выбирай США и доллар США. Ну вот, он как бы просто натыкал то, что там было, автоматически установлено. Поэтому, да, конечно, лучше за ним смотреть глаз да глаз. Так, и часовой пояс. А почему? То есть вот currency потом, насколько я помню, нельзя выбирать, нельзя менять. То есть уже при создании там оно как-то глубоко забивается, и уже только в этой валюте и ведется отсчет.
Так, хорошо. Нужен ваш Measurement ID из Google Analytics. Выглядит так. Найти его. Пока создай все с G и все иксы. Позже дам код. Пусть пока создает. Мы глянем, что он создает, что не создает. Пока еще никаких изменений не было. Да. Подтверждаем. Вот base njk изменен. И смотрим, что здесь. Чем дальше не действует. Он просто медленно действует. Но зато автономно. Ну, это ничего не знает. Ну, допустим, small. Категории... Это он, наверное, кликнул. Ха-ха. Стоп, какой Books and Literature? Нет. Короче, он что-то тыкает. Но, наверное, нам это не подходит. Все-таки здесь мы остановим. У него не хватает информации. Он просто что-то выдумывает вместо спрашивать у нас. Давайте выберем, что есть наша категория. Job Education, Law Government, News, Online, Communities, People, Society, Pets, Property, Reference, Science, Shopping, Sports, Travel, Other Business Activity. Не знаю, давайте еще раз прочтем. Искусство и развлечения, автомобили, красота, книги, бизнес и промышленность. Если услуги, то связано это с бизнесом. Компьютеры, электроника, финансы, еда и напитки, игра, здоровье, интернет и коммуникации, работа и образование, право и правительство, новости. Я бы, наверное, право и правительство выбрал. Потому что это... кстати, да, с переводом он не отработал. Law или отработал. Если next, а потом вернуться назад. Ну, вроде это выбрано, а здесь не отображается. Ctrl-Shift-R, если сделать. Что будет? Полностью сбилось все. Ну, окей, давайте просто по-быстрому. Натыкаем. USA, нет. United States, окей. Доллар. Так, какой? US доллар. Time. Mountain. Хорошо, next. Здесь мы выбираем law до 10. Choose business objectives. Выберите ваши цели. Генерация лидов, стимулирование продаж, анализ веб-трафика, отслеживание. Наверное, все. Да, нормально. Так, создать.
Платформу веб, наверное, веб. Так, настройка потока данных. Пока без потоков данных, просто URL. Пока что пропустим. Вы почти у цели. Чтобы начать отслеживать, кто посещает ваши... Вам необходимо настроить сбор данных, ссылка на рекламу, изучите основные задачи GA4, скачайте мобильное приложение для Android, скачайте, перейти на главную страницу. Так. И где-то здесь должен быть наш... GA счетчик. Я не понимаю, куда тут клацать. Так, создайте снимок ваших отчетов. Поведение пользователя. Так, а если главное, то здесь начните собирать данные для своего приложения. Выберите тип потока данных, чтобы получить информацию о тегах и идентификаторах изменения для инструкции по SDK. Узнайте больше. Так, все равно не отвертелись мы от этого. Так, идем в веб. Окей, мой сайт. Главное. Тут стираем HTTPS. Создать и продолжить. Так. Наверное, так дословно и скопируем. Посмотрим, насколько это соответствует тому, что он предложил и написал. Что рекомендует Google. Вроде бы все то же самое. Меняется только идентификатор. Да, заменить. Готово, проставлен. Предложи мне текст коммита. Так, просим текст коммита. Ну, в принципе, это публичные данные, так что можно, да, и вписать. Не проблема. Проверим файл. Вот это добавлено, и аргумент здесь вставлен. Хорошо. Стираем лишние строки, которые... непонятно откуда вылазят. Выбираем наш файл, commit and push. И теперь у нас Google Аналитика собирается абсолютно со всех наших страничек. Поздравляю вас! Мы сегодня создали и привязали к сайту Google Аналитику. Пусть у вас все получается, и проектов вам единорогов. Хорошего времени суток.